Здравствуйте, кому Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, все, кто смотрит, кто слушает. Ну, во-первых, поздравляем вас с сегодняшним днем. Вот у нас с вами выборы, наверное, не менее важные, чем выборы президента. Мы Хочу сзади, сказать, что мы, я Елена Микитайс, и Анжела Литвиненко. Мы ездили с 9 часов утра до 12.30. Сейчас даем интервью о том, что мы объехали 12 ДВК. Это два городских участка и 10, ну мы их называем сельские да. участки. Они часть потом, из них принадлежит дорога. городу Херсону, но находятся в, например, два участка это село Зеленовка который находится в помещении сельской школы, два участка поселок текстильной школа 39-я. Были мы в селе Жертнево, были в селе Наднепрянском, в селе Садово Белозерского района, Антоновка. Были в школе 18 и в школе 36. Вот за такое короткое время успели, в общем-то, объехать столько дней. Но я хочу, наверное, сказать об общих впечатлениях, потому как я являюсь наблюдателем уже в не первый год, но э, именно вот, э, среднего звена, да, наблюдателем. Я второй раз и э, хочу сказать по сравнению с майскими э, выборами, немножко, конечно, буду проводить некие сравнения, потому что мне для меня это было как бы интересно, ну, такие наблюдения. Значит, ну первое, участки открылись вовремя, э, практически все в 8 утра. Я знаю только информацию о том, что в 8.15 выбрался участок в школе номер 6, но там мы не были, это уже информация у нас как бы дополнительная. Значит, на скрытии сейфов были допущены наблюдатели. Почему задавался этот вопрос? Потому что в прошлые в майские выборы 183 участок 650-652 ДВК Антонов колесхоз. Не были допущены наблюдатели на вскрытии сейфа, поэтому мы очень мы тщательно сдавали запросы. нужно отметить, что все 12 ДВК опрашивали наблюдатели, сказали о том, что да, они присутствовали, они видели, как вынимались, насколько были в целости сохранности а все бюллетни. Значит, что хотелось отметить из общих еще впечатлений. Но я вам хочу сказать, что, конечно, доступа людям с инвалидностью и пожилым людям, и людям с детьми практически во всех участках очень ограничено. Но если еще там людям с детьми на руках можно подняться, то, конечно, пожилым людям и людям с инвалидностью практически невозможно подняться. Это текстильный участки 650, 641 и 642, потому что там не просто второй этаж, а три лестницы. И пожилые люди, у нас есть фотографии, спускались ну, с большим трудом, с опасностью, честно говоря, получить, ну, не знаю, какую-то травму. Поэтому это остается очень проблемным. Вопрос доступности этих избирательных участков. Значит, было приятной ну, как бы для нас новостью, что на, на тех же участках 641 и 642 текстильный был видеонаблюдение, большой телевизор, в котором можно было наблюдать, как проходят выборы. Видны были кабинки с в общем -то, обеих участков. И, ну, не кабинки не внутри, понятно, да, то есть сам процесс голосования как бросались бюллетни людьми, как идут балсовницы. Ну, это тоже такой вот приятный момент. Не знаю, насколько это помогло милиционерам которые там были и всем остальным. Но можно было наблюдать. Ну, а, наблюдали, я жила больше, наверное, скажут за плакаты. Они в основном были развешены, конечно, на стенах плакаты с, с кандидатами. Вот, и с партиями, которые м, участвовали в выборах. Вот. Но э, были места, например, Зеленовка 650-663 округ, округ участок, где они были скреплены просто во альбом, да, и понятно, людям было довольно неудобно. Были, э, значит, где были разложены на столах, и можно было людям ну, чуть-чуть удобнее, но тем не менее, конечно, в наглядности не были. Ну, а будучи, конечно, гендерным экспертом, я не могла не заметить, что в основном в составе ДВК, если 18 человек, то в основном это женщины, мужчин у нас от 1 до 3 человек. При этом в помещениях очень-очень холодно и жаловались некоторые представители ДВК на довольно малую поддержку со стороны школ. Ну, которые с небольшим удовольствием принимали их. И в принципе тепло было только в поселке текстильном, а в зеленовке включены были батареи и все. Кстати, в зеленовке нужно отметить, включили ради дня голосования. Ну, много наблюдателей, наверное, больше, чем обычно. Если говорить по голосованию, по очередям, то, конечно, в мае нужно было отметить, что люди, в общем-то, стояли в очереди, чтобы попасть в 8 утра. Значит, Такого столботворения на 8 утра не ну, было отмечено, но, тем не менее, с процентов могу только сказать, что вот школа 36, 17 процентов проголосовавших на 11.30. Школа 18, 152 человека на 10 часов проголос... проголосовали. Ну, я уже даже... там Давай, тут потом... угу. спасибо Ну, хочется отметить, что были участки, в которых действительно праздничная атмосфера, и у -у -у. этим отличилась Лусадова, да, у Скажем, одна из лучших организаций вот, по сравнению с прошлыми выборами была отмечена у нас в Антоновке, потому что поменялось полностью вот руководство этим избирательным участком. Пришли молодые ребята, которые действительно достаточно вот современно организовали на небольшой территории, как могут избиратели подойти без столпотворения, при этом очень четко просматриваются и кабинки, и урны. И люди, пройдя один раз, они организовали выход таким образом, что люди не юрзают по помещению несколько раз. То да, есть таким знаю, образом, знаю, да, по сравнению с мая, потому что то, что мы видели в мае на этом участке, к сожалению, ну, создавала разные, да, разные мало того что неудобства, но и возможности для фальсификации. В этот раз это практически было исключено. То, что касается плакатов, мы столкнулись с тем, что председатели комиссии, председатели этих участков, они в принципе черпают информацию не только от своего руководства, но и средств массовой информации, потому что ссылались на то, что якобы. По телевидению поступила информация о том, что необходимо вот кандидатов по мажоритарной системе, кандидатов по партиям, необходимо это все аккуратно складывать в альбомном варианте и вот на столах, а не развешивать, якобы запрещено. Вот. Ну, мы пытались перепроверить да, эту информацию, как будто бы вот таких запрещений не было, но тем не менее люди там на нескольких участках поступали. Вот. доступность я сказала. Массовости такой большой нет, но идет как-то так в рабочем порядке достаточно ну, спокойный поток людей. Таких грубых замечаний у нас нет. нет ну, нужно отметить, что председателей практически много новых. И членов комиссии, я вот наблюдала по своим некоторым комиссиям, где-то из 18 человек 6 было людей, которые первый раз принимают участие в именно члены комиссии. То есть это почти 30%. Понятно. И также, я так понимаю, председатели ДВК, очень много новых людей. Ну, надо отметить, что стараются люди, конечно, чтобы было лучше, как-то улучшать. Они стремятся консультироваться и показывают, в общем-то, достаточно открытую документацию, то, что они обязаны показывать согласно избирательному процессу. Ну, разные есть как бы ситуации. Есть ситуации, когда вы, мы в какой школе, где, в участок вот где в принципе с неудовольствием показывали списки избирателей и отметки о том что там голосование идет на дому Но в то время как в например в той же Зеленовке мы приехали и в общем то были показаны все протоколы заседаний все списки были показаны все справки которые люди имеют право голосовать на дому Хочу сказать еще такой момент, что информационные уголки, конечно, оформлены не во всех школах, не во всех участках, потому что школы запрещают вешать на стенах. Ну, я как бы такое объяснение. Вот, поэтому разъяснение, что будет, если ты там продал свой голос, ну, как бы и процедура голосования, если есть, то, к примеру, совершенно невозможно найти протоколов заседаний ДВК, там ни последних, ни первых. То есть это обычно не вывешивается. Если, проезжая в субботу, мы делали замечания ДВК, то вот на наши замечания, отвлекаются, они вывешивали, так, знаете, ну, дай Бог, чтобы не на 5 минут. Вот. Ну, в основном это находилось в той комнате, где заседала, собственно, само ДВК. То есть такой открытости, доступа от таких этих протоколов, а для людей ну, пока и еще и не отмечается. То, что митинец, по, по организации важно отметить, что, например, и на и на и в школах, в холлах, участками организовано питание, то есть очень красивая сдоба лежит, чай, кофе делается. Буфеты такие организованы практически ну, на большинстве участков. Вот. И важно отметить, что полностью отсутствует алкоголь и слабоалкогольные напитки. То есть только чай, кофе, соки. Ну, вот я еще просто Антоновку еще раз хотела отметить. Дело в том, что на самом деле в, в Антоновке прошлого мая люди просто сознание теряли, в общем-то, уходили с участков, не голосовали, было очень много нареканий. То вот молодая председатель, Щиткина Виктория Викторовна подошла очень творчески. То есть там были места, где можно... Была, то есть когда хочешь, можно организовать. И она организовала стулья сиденья для людей. В зале были э, на небольшом участке развешены все плакаты, пусть это до потолка мы люди видели. Вот. И, конечно, организовано абсолютно четко, там кто с какой улицы, куда зайти, и тогда то, что уже сказала. Желла. Но я просто почему это хочу сказать, потому что это такой знаменитый был участок для нас мы закончили там 4 утра, знаете, разные там события, потом в мае происходили. Вот, но хочу сказать, что очень хорошо изменилось для нас, вот это показательно на этих выборах. Благодаря ну, молодым, у нас <смех> дорога. <смех> вот. Мы порадовались за нашу молодежь. <laughs> это правда. правда. <смех> <смех> Есть ну? вопросы? Вопросы у вас есть. Я могу Хоть добавить, Подойти к микрофону. Я могу добавить только, что факт сообщили нам. Хотели. Переставьте микрофон, да? микрофон. Да? Да, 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 да. сидите, да. сидите. Вам -а -а, микрофон да, переставьте. Да, конечно. Да, да. Только что позвонили. Сейчас, с, сейчас, секундочку. С одного Можно. из участков. Мы можем уточнить и сказать точно какой. Пока просто вот с этой информацией пошли к нашим экспертам мобильной группы, которая вот только что приехала. Да? Дементий Белый, Машнигул сообщили, что на участке избиратель увидел списки избирателей своего умершего родственника, то ли жену, то ли вот я пока еще не запомнила, кто мы сейчас напишем в этом сообщении, и увидел, что напротив фамилии этого умершего человека стоит подпись. подпись. То есть начинается извечная старая фальсификация голосования мертвыми душами. И когда мы спрашиваем членов комиссии, как мог проголосовать мертвый человек. В прошлые годы на члены комиссии так нагло в лицо и отвечали. Ну как, встал в кладбище, пришел и проголосовал. То есть наша мобильная группа сейчас поедет, скорее всего, разбираться. Номер этого участка сейчас мы уточним, а и я потом скажу. Это по Херсону. По Херсон. Угу. Ну, есть и уточнения по спискам. То есть вот мы были свидетелем того, как одна женщина достаточно взрослая вот она потерялась между двух участков, то есть на один участок она пришла, они находятся в одном помещении, то есть адреса рядышком. вот на один участок ей сказали, что пройдите, рядом находится ваше, ваше место, где вы можете избирать. А вот обратившись на второй участок, ее пытались отправить, то есть человек немножко потерялся, была какая-то нестыковка в списках. Вот. Ну, есть какие-то изменения, уточнения по спискам, то есть я лично столкнулась с тем, когда голосовала, что у меня, например, изменена была дата рождения, в списке поставлена, почему-то другая дата и так далее. То есть, ну и по ходу происходит. Ну что, все, давайте заканчивать. Да. Ну, собственно, такого, что люди бросали участки и не голосовали, то, что я видела в прошлые выборы. Да, да этого, вот, к то счастью, есть... не было. Ну, тогда больше было, конечно. Я понимаю, что больше больше. Пок же... Пока очень По организации Будем смотреть дальше. Много... Спасибо.